Ребят, всем привет, с вами Баджер, это мифические пазлы, и сегодня посмотрим запись войнушки. Войнушка была интересная, против альянса Untouchable. Вот, воюем, было прикольно. Войнушка поздно ночью у меня происходила. Война с усилением на атаку. В общем, мы играли 20 на 20. Составы плюс-минус равные. Ну, на самом деле, дружественный нам альянс. Тут и знакомые друзьяшки есть. Тиммейты по Нави. Ну, в общем, ребята там просто овер вкачанные. Блять, просто 5906, короче. И несколько, я так понял, там, ну, по сути, добивных чувачков, там, 5600, 5700. В основном, ребята, это двойные кукули, просто лютый трэш. У нас такого нет, в общем, если так откровенно. Стольких двойных кукулей. Ну, короче, такое. Ничего, будем пробовать. Первый этап, конечно же, я беру на Колю Ямерта. Вот, тиммейт по Нави Ukraine. У него Сол в центре, это очень интересно. Я решаю отыграть от троих своих красных ударников. Беру для подстраховки Посейдона. По стартовому полю сразу видно, что Посейдона я не могу зарядить, но я могу подогнать через фиолетовые слева, вот сверху, 3 красные. Можно попробовать для начала прокинуть 3 синие горизонтально вот ближе к седне. И попробовать вывести еще один красный камень вот справа в углу внизу. Потому что слева там мы всегда сможем собрать. Ну, чисто теоретически наклевывается здесь заряд. Если очень-очень аккуратно сработать. Вот я, ну, реально очень стрёмно, потому что здесь летит комбо и все. Вот, я правильно угадываю первый свой ход. Горизонтально собираю первую тройку. И теперь, на самом деле, наверное, фиолетовые горизонтально есть смысл сложить. Вот как мне игра и подсказывает. Чтобы потом еще 3 красных собрать уже под кукульканом, под тезкой и под сол. И по идее у меня будет заряд моих бойцов. Потом можно еще, да, вот через фиолетовый вот так прокинуть вертикально, но там летит комбо, а это, ну, стопроцентный заряд центра. Вот, мы безопасны. Мы, ребят, за безопасность, поэтому 3 прокидываем еще красных. Неожиданно, но мне игра дала зарядиться. Конечно же, мы будем работать в центр, потому что если сейчас не отработаем, то там пойдет отхил. Да и в принципе, ну, я вижу, что есть 3 камня у меня красных по центру. И есть соблазн, конечно, через кукуля сыграть, но я решаю понадеяться на свою ангербоду. Я очень сильно вот сомневаюсь, в кого прокидывать в первую очередь. Решил прокинуться в сол. Вторая тычка летит почему-то в кукуля. И я понимаю, что есть вариант, конечно, что это заливон. Потому что 3 красных я синего героя никак не заберу. 100%. Тезка останется живая. Я прокидываю еще один камень в пустоту. Ну как в пустоту? В уголок, чтобы чуть-чуть тезка потравился. И здесь ходов больше никаких нет. Или я прокидываю красные с желтыми, или прокидываю в седну. Ну или взрываю кристалл. И вот если бы я ультанул ангербодой в тезку, я бы тезку убрал 100 пудов. И возможно там бы сол потом получилось забрать непосредственно с камней. А так, ребята, атак остается 160 хп. И учитывая то, что у меня с красными камнями вот типа они есть, но у меня куча прилетов в хлебальник получилось. У меня Кахиндо здесь она больше как бафер работает. Поэтому, ну, как вы знаете, наверное, да, вот в игре часто бывает, что если вражеский герой остается жив там на соплях хп, то это тонкий намек, что нужно, короче, сматывать удочки и сваливать. Вот. Но я, пока у меня был Посейдон жив, я постарался все-таки дожать до конца. Ну, а сейчас, ну что, у нас 4 камня красных есть. Я что-то пытаюсь еще там родить. Вот еще там синие, типа теоретически можно через желтые подогнать. Ну, вот еще вроде как и красные есть. Но красные-то есть, но героев уже нет красных. Сейчас только клац-клац и... В кого? Ух ты, в Посейдона, ничего себе. Ну, зато Кукулькан работает хорошо.
Типа, и у меня, ребята, остается в моем тапке на Кахинду. Просто она такая: ребята, за что? За что вы меня оставили? Ну, вообще, тут все бывает. Тут понятно, что ловить нечего. Разбился, ребята, разбился. Вот понадеялся на Ангерботу, что она даст правильные тычки, но не получилось. Что ж, такое бывает. Следующий этап я беру уже лайтовый. Ну как лайтовый? Клео Клау 6026, так-то команда обороны. Я беру сюда свою фановую команду, потому что после этого пота с 2 купылями мне хотелось немножечко расслабиться. Получится ли расслабиться, я вам не скажу, сейчас увидите сами. Но что я вижу точно? У меня, блядь, сразу, короче, куча камней под ангрисом. Спасибо, игра, что предлагает мне собирать под ангрисом камни. Это очень мило. У меня есть ход только, вот как показывает игра, зеленые, фиолетовые, или ход 3 фиолетовых, ну и вот зеленые еще тоже под ангрисом. По факту 3 хода на поле. Конечно же, я буду собирать фиолетовые через центр, потому что зачем мне прокидывать в ангриса, это же трэш. Работаем от Маририт. Сейчас можно зеленые по центру 3 собрать. Окей, у меня еще есть даже, наверное, 4 фиолетовых. Есть смысл. Ну и теперь, ребят, все-таки надо хидею заряжать. Каким-то образом надо хидею зарядить. Синяя может в центр, да. Не вышли. Просто мне надо заряжать, во-первых, хидею, во-вторых, надо подзарядить еще Данте на 2-ю ульту, потому что этих книжек мало будет, чтобы хидея зарядилась. У меня, если я сейчас Маририт использую, то у меня все ультанут, кроме хидеи, а она здесь ключевой персонаж. Поэтому, можно как варик здесь прокинуть вот, фиолы в Данте. Можно мордочку взорвать. Но все равно не вышло. Ну окей, можно сейчас прокинуть зеленые, можно прокинуть красные. Вот зеленые прокинул. Вот, вышли желтые камни. Это хорошо. Как раз Данте ультит 2-й раз. Как раз там уже Пазик готовится ультить. Ну и мы, собственно, в свою очередь тоже уже готовы ультить. Поэтому, хотя это так странно, я зарядил всех своих героев. Не суть. Снимаем миньонов. Вешаем дебафчик. Режем стихийку. Конечно же, я буду ультить в Пазузу. И, ребята, знаете, вот конкретно в этом моменте, когда я сейчас рассказ свой сделаю, и у меня будет одна допущена ошибка. Да, я ультил, все правильно, все делал. Там у Пазика остается буквально 110-119 хп. Я не собрал зеленые через синие. И у Пазика остается 15 хп. Он кидывает все в хлебальник моему Верцингеторику, хотел сказать, Веркалаксу. И Маририт просто такая: за что? За что? Ну и, в общем, выносит всю команду свою ультой. А если бы я собрал 3 синих через комбо, и потом зеленый кристалл сложился бы, там бы 100 пудов Пазик откис. Потому что комбо X1 и 2 сработало бы. Но то, как за всю боль, за все прошедшие этапы просто в Абрикалакса влетели копья, это было жестко. Дальше идем, значит, на Деспир. Я так понял. Хорошая команда, 5-9-6-1. Беру ударную тройку. Зеленую. Милан для подстраховки, Кэс для лечения. Здесь я понимаю, что нужно отыграть от выстегивания через одного. Здесь, кстати, вот зеленый этот хер с Лемурией новый, который уже на 3-й эволюции. Новая с Валхаллы Чувиха, уже тоже там на куче эволюций. Значит, что мы здесь можем делать? Мы можем собрать 3 горизонтально. Можем 3 красных собрать вот сверху, слева. И попытаться снизу еще подтянуть. Да, вот это вот красный можно двинуть. Справа мы, понятное дело, не работаем. Но я, если честно, больше всего вижу ход вертикально зелеными. Он пока не приносит успеха. Дальше, естественно, можно прокинуть желтый кристалл. И, возможно, под кристаллом вылезет еще зеленый один камень. Собственно, он и вылезает. Он вылезает, это хорошо. Мы сейчас сможем спокойно разультиться. Зеленый уже заряженный. Причем можно разультиться. Слушайте, а можно даже перед тем, как разультиться, еще как-то красненькие там собрать, чтобы подошли, возможно, зеленые вот внизу еще.
Вот четверка красная, там где кристалл, красная четверка, она напрашивается, честно говоря, чтобы ее как-то там подсобрали. Вот. Потому что, ну, понятно, я сейчас собираю любого героя. Это абсолютно точно, я любого героя забираю, но я хочу, чтобы у меня было продолжение. А продолжение здесь вот какое будет продолжение? Латеса. Ну, я просто хочу... Да, я, наверное, буду сейчас собирать Фейдалас. Ну, она точно отлетает. И у меня вот, ну, не совсем так, как я, наверное, хотел. Хотелось бы четверку, но у меня камни выходят зеленые, так как мне надо. Ну и дальше у нас начинаются интересные вещи. У меня заряжен, ну, врага заряжен Джейтос. Дальше. У меня заряжен, слава богу, мой Милан, который сейчас будет подлечивать. И там вот в чем прикол, что этот зеленый герой, я же толком на него ни разу не ходил, я знал, что он навешивает баф, там все дела, который будет воскрешать там союзников. Но я почему-то думал, что этот босс после того, как навешивает свой бафчик, вот видите, там крылышки, да, вот у Джейтоса конкретно крыло такое появилось. Я почему-то думал, что после того, как я его бафы поснимаю своими бойцами, то я спокойно смогу его убить. Вот. Ну, конкретно в него, наверное, нужно уйти сейчас. Хотя у него же там эти увороты, типа. Ну и давайте. Вот. Вроде как никаких защит не сработало. Вот. Бафы снял. Еще баф снял. Да? Кавалер сработал. У него кавалер сработал, ребята. Я первый раз, когда, собственно, играл, я подумал, что он просто воскресился каким-то непонятным образом. Ну, тогда все понятно. Тогда до свидания, новый герой Валхаллы, которая типа дочка Белобога. Ну и все. И здесь осталось только 3 пустоту прокинуть, и типа у меня все окей, все хорошо, все отлично, все супер. Это получается второй шот. Немножечко попроще этот шот получился, чем, конечно, с Вриколаксом. Ну, ничего. Слишком много двойных кулей, и на всех идти я, конечно же, не хотел. Нужно было и что-то попроще немножко. Для души, скажем так, для себя взять. Вот. Хорошо. Дальше. На кого мы пойдем дальше? Я уже не помню, на кого мы пойдем дальше. На кого мы пойдем дальше? Что-то я завис. Не знаю, на кого завис. На Ямер-то пошел. Ходжа наш. Ну, такое. Ну, давай. Чё завис-то? Господи, чё завис? Я, честно говоря, не помню, почему так произошло. Ну, ладно. Дальше идем на лейне. Беру свою синюю ударку с антимемой, Артемиду беру для снятия щиточков. Это тот вид кукульканов, который, в принципе, попроще, чем, конечно, там Джованксин какая-то в центре. Против Данте намного проще играть, хотя есть тоже свои особенности. Особенно, когда у тебя на поле такие камни разбросанные. Ну, тут понятно, что нужно прокидываться от зеленых. И я так вижу, что в Седну, конечно же, кидать мы не будем. Мы начинаем через Данте. Дальше можно красные прокинуть в Данте, опять-таки. Дальше можно и зелененькие в общем и целом подсобрать. Причем можно хоть через фиол, хоть вот, вот справа. О, подъехали камни. Слушайте, подъехали камни. Все. Дальше очень важно подтянуть желтые сверху, чтобы у меня сложилось для комбинации 4 синих. Мне же 7 камней нужно, правильно? Правильно. Вот, через желтые мы подняли немножко синие. Да, сейчас нам придется немножечко отгребнуть. 2 прилета. Не стакнулось, слава богу. Ну и, в общем-то, дальше снимаем щиты. Щиточки сняли, хорошо. И я даже не думаю ни о чем. Я просто буду лупить в центр. Снимаем миньонов. Режем броньку. У меня под Данте там один синий камень есть, если что. Его можно будет взорвать. И зеленый, кстати, есть. Ну, окей. Под Данте взорвали камень, хорошо. Еще камни. Ну, здесь полетела комбо. Господи, там много всего полетело. И... Ну, окей.
Еще, блин, каким-то чудом выживают мои бойцы. Я, естественно, сразу же второй раз ультую Артемидой. Хорошо она работает против синих героев. Ну и вообще это очень крутой герой, как по мне. Да и все. Тут даже если меня сейчас Кану заберут, то я это как-то переживу. Окей, у меня остаются все равно мои ударные бойцы. Там Сифи и Антимема достаточно будет с головой, в принципе. И Артемиды, чтобы довести этот бой до конца. Не знаю, почему поставили в центр ребята именно Данте. Ну, хрен его знает. Наверное, расчет на то, что типа он дает выживаемость для того, чтобы ультанули потом плечевые, эти полноценные хилы. Или может просто Джованаксин, нет, не знаю. Ну, в любом случае, можно сказать, что одних двойных кулей сегодня я все-таки забрал. Могу себя с этим поздравить. Какой молодец просто. Это, конечно, такие псевдо-кукули. Не кукули, знаете, курильщика. Когда вроде как и двойные кукули, но такие, блин, типа на минималках. Ой, ну ладно. Это все мелочи, не хватит мне сейчас урона, нужно Артемида и сейчас будет добирать. Блин, какая она все-таки классная, этот герой Артемида, я просто сейчас так кайфую от нее. Она на прорыве, господи, 5 камней, она уже заряжена, она просто, она хорошо лупит, она снимает бафы, она еще и срезает потолок по хитпоинтам. Короче, герой просто шикарный, ну а я делаю, это какой, третий шот, по-моему, да. В любом случае у меня уже получается результативность 50%. Это хорошо, я рад. Следующий этап я беру на миссии. Опять-таки беру не полноценных двойных кулей. На полноценных двойных кулей у меня не так много героев, чтобы с ними сражаться. Поэтому беру на Данте команду, беру свою ударную тройку желтую. Кумхакарно мы, конечно же, будем снимать всякие бафы от Седны и, естественно, щиты. Седна на подстраховку. Ну и что мы здесь видим? Мы видим, что можно собрать сразу 4 камня, даже 5, как оказалось, и потом 3 в Седну. Как-то здесь слишком просто, походу, все получится. Толиком можно сразу уже осаждать, даже не думая, просто сразу прокидываем. Конечно, жалко его использовать не в срезанную броню, но, блин, там еще козел этот высрал свою книжку. Срезаем броню, ультим пазиком. И что мы видим дальше? У нас никто не умер. И получается, что на поле есть 5 желтых камней. Я могу взорвать сейчас кристалл. От кристалла у меня зарядится автолик и умрет центр. Да, все хорошо, все отлично. Ну и теперь автоликом можно в Нанара, наверное, закидывать. Потому что он заряжается вот уже, наверное, сейчас. Вот, да? Да, вот он же сейчас заряжается, мы ему тоже подрезаем ману. Кумхакарну тоже заряжаем. И сейчас будет -1 кукуль стопудово. А второго мы уже как-то там дободаем. Да, -1 кукуль есть. Все, дальше нам остается делать техники. Просто с одним кукульканом оставшимся разобраться. Я думаю, что вот сейчас, собственно, мы с этим и закончим. Опять... Я понимаю, что это, наверное, не тот контент, который в теории хотелось бы видеть, но не хватает хороших героев на то, чтобы идти на полноценных двойных кукулей. Вот, поэтому беру таких кукулей-курильщика. Ну, что поделать, ничего страшного. Зато шотик. Ребят, свой золотой стандарт я выполнил. У меня есть 4 шота. Последний этап я беру на More Bites. Опять-таки... кукульканные курильщика. Здесь уже, вот честно, я собирал из того, что было. Я его слепила из того, что было, да, как называется. Решил попробовать отыграть от Хэпри, отыграть от Вотана. Чисто теоретически с 6 камней я заряжаю Бандака и Энгуса, и я могу ультить сразу в минус одного героя делать. Если это будет Седна, например, да, у которой еще нет ультимейта. Вот смотрите, и тут какая интересная ситуация. Вроде камни есть, да, вот всего по чуть-чуть, но есть. Можно собрать синие, вот как показывает игра. Можно собрать внизу зеленые, можно собрать внизу фиолетовые. Но суть в том, что фиолетовые я потом не смогу дособрать в любом случае под Хэпри. Никак вообще. А вот понадеяться на то, что у меня снизу еще какой-то зелененький выйдет. Вот если я сейчас 3 соберу зеленых, то, наверное, шанс какой-то есть. Но я решаю все-таки Хэпри попробовать подзарядить. Не удалось, ребят, не удалось, зато есть у меня, в принципе, через
4 синих вариант пробросить 3 зеленых или пробросить просто безопасно 3 зеленых. Окей. Как-то еще нужно найти зеленый камень, это самое сложное. И ну что, ну хэпри мы не заряжаем, стопудово. Вот она мы сейчас зарядить тоже никак вообще не можем. Но мы можем хотя бы 3 желтых, наверное, прокинуть в центре. Можем и синие уже прокидывать. Вот игра мне подсказывает. Вот, ну, наверное, уже есть смысл попробовать все-таки закинуть эти синие, а может и нет. Надеяться, что там подойдет зеленый, ну такое. А зеленый подошел там, где его не ожидали. Но, блин, он подошел так, что зарядился Данте, ребят. А Данте зарядился, это фуловые герои. И плюс, блин, почти 500 хп от миньона. И я сейчас понимаю, что, ну, если мне выносить, то выносить нужно Мориган. Потому что у нее меньше всего хитпоинтов. Типа, ну, Данте я никак не осилю. Мориган, если срабатывает хорошо срез, если срабатывает Энгус, то это шот. Ну, по моим расчетам, это будет шот героя одного. В Седну, казалось бы, тоже интересно, но там изначально по дефолту больше хитпоинтов. Ой, понадеялся еще, что там что-то подвод она выйдет, ну нет. И сейчас уже ну просто надо ультить, тем более там есть 3 фиолетовых камня там под Мориган, ну казалось бы, да. Ну чисто теоретически 2400 пробить должны пацаны мои. Ребят, но остается 80 хп. И ну, сразу, короче, прилеты 2 в 1. Это как момент из второго тапка, да, по-моему. Вот я уже говорил, что все, наверное, в игре встречались с таким моментом, когда у соперника после вашей атаки остается прям сопли под хитпоинтом, вы его не добиваете. Это, ребят, тонкий намек на то, что пора точить лыжи. И конкретно сейчас я понял, что, ну, когда остается вот там просто пукнуть рядом с Мориган, и она умрет, а у меня нет возможности этого сделать, то это просто был четкий намек на то, что у Барсука золотой стандарт 4 шота, и ему больше не дано будет сделать. Я, конечно же, пока у меня есть Вотан, пока у меня есть Хэпри, я еще старался что-то сделать. Ну, видит бог, я пытался хотя бы там пробить центр как-то, но у меня нет моего диспела. У меня желтенькие вот еще есть, но вот еще и фиолы подошли. Ну вы смотрите, казалось бы, все так идеально. Все идеально. У меня сейчас сразу ультим все в центр. Просто я даже не думая буду ультить в центр. Срабатывает обет преданности и Миртайн. Миртайн сработал. Это очень печально у меня забирает. Вот она. А знал бы, ультил бы еще и Хэпри. Ну и тут сразу тоже поехали Миртайн. Короче, везде Миртайн, и еще и летит и комбо. И, ну, короче, я такой... Окей, все, я понял. Ребят, хорошо. Я тут еще сидел такой и думал, может там где-то мордочку какую-то взорвать, может еще, ну так же не хочется выходить, ну просто так не хочется, или хоть там как-то синее прокинуть, чтобы фиолетовые собрались там справа, Хэпри зарядить. Пытался, цеплялся за свою жизнь, пытался, думал, надеялся, но на самом деле, после того, как Мориган выжила после моих ультимейтов, хотя реально у нее оставалось хп, это вот та, знаете, погрешность, когда ваши ультимейты, они наносят не ровно количество там каких-то очков дэмэджа, а какой-то разброс. И вот когда у меня уже тогда Мориган выжила, я понял тогда уже, что надо было сваливать. Вот, но до конца гейминг, что называется. Ну, в любом случае, я постарался. Вот вам и двойные кукули с Данте в центре, что называется, да. Такое. Не получилось. Я, в общем, не особо-то и расстраиваюсь, но напрягает тот факт, что больше 4 шотов мне игра не дает делать. Ну или я сам не даю себе делать, не знаю. Тут вопрос такой более комплексный. Все, свои тапки откидали. Сейчас, ребята, посмотрим, как ко мне в гости еще заходил Коля Ямерт. Собственно, вот таким тапком он ко мне зашел в гости.
ребят, пока не буду нажимать play. Это, ну, я назвал этот тапок, что типа мы не с бедной семьи, а с богатой, что-то на богатом. Чисто 2 кукуля, 2 хила Энгус. Ну, понятная стратегия. Заряжаешь, хоть это и 3-2, но типа заряжаешь Энгус, заряжаешь 2 хила и все, до свидания. Этот тапок не совсем стандартный, да, не тот, к которому мы привыкли там в наших войнах. Он используется чаще всего против пассивных ключей, когда там всякие снежки стоят там и прочие латесы такие, не страшные. Но поехали, посмотрим. Как видим, здесь камни не совсем то, чтобы есть на поле. Вот синие совсем плохие, а вот зеленый вот, ну, 3 собрал. Окей, собрал 3. Вот есть еще 3 можно собрать зеленых. Хорошо. То, что кукули не зарядились, на самом деле это, ну, вообще не важно. Там самое главное, чтобы зарядился Энгус и зарядились непосредственно хилы. Ну и дальше что? Или прокидывать аккуратно синие 3. Можно, конечно, через комбо с фиолетовыми прокинуть, но лучше прокинуть аккуратно, чтобы лишний раз не заряжаться. Ну слушайте, а камни-то не выходят. Ну и сейчас вот фиолы можно прокинуть. Полетела комбо. Вот, подошли еще. Наконец-то подошли 3 синих. И там, кстати, прям на грани, ребят, на грани заряда драконов, на грани заряда всего. Ну, в общем, начинает работу он по синему дракону, естественно. И здесь поехали. Просто 2 в одно рыло раз. И минус еще, по сути, 2 героя 2. Просто с зелеными камнями сейчас, наверное, не доберем, конечно, но дракончик в любом случае от контратаки отлетает. Ребята, ну, классный тапок. Он, я так думаю, что те, кто им играют, они имеют очень хороший процент результативности с такими тапами, но опять-таки это нужно понимать, куда идти, не брать такие этапы на войне со стрелами. Ну, когда у меня уже нет основной моей боевой единицы, то, в общем, можно спокойно себе заканчивать этот этап, хотя моя сиф, она там, ну, мы так посчитали, да, посмотрели, моя сиф с артефактом на ману, на набор маны, с прорывом с 4 эвой, она максимально пыталась как-то выживать и вносить импакт в этот этап. Она, вот смотрите, за бой уже 2 раз сейчас будет ультить, и, ну, молодец, она старалась. Вот здесь, кстати, я не совсем понял, почему Седа не зарядилась у Коли. Ну, это такое дело. На самом деле здесь уже, ну, и так все понятно. Сейчас, наверное, минус сив будет, да? Это очевидно, что да. Да, 1600-1800 прилетело в данты. Короче, шотнул меня. Ну, я не скажу, что мне было приятно. Я, конечно, сидел и надеялся, когда смотрел первый раз это видео, что он обосрется. Но, ребят, не получилось, не получилось. А я вот на него сходил не так успешно. Ну, все-таки, ладно. Такой команде как бы проиграть даже не обидно, ну, слишком мощно, ну реально просто что-то по-богатому было. Ну, к сожалению, только один этап у меня был его, а теперь, ребята, мы пойдем смотреть результаты. Результаты будем смотреть, когда на самом деле уже 6 час. Я только захожу в игру, чтобы посмотреть, как вообще. Ну, я знаю там плюс-минус, как мы сыграли. На самом деле я доволен войной. Я считаю, что 4 этапа у меня зашло, и это хорошо. Откровенно говоря, вот Strange Dream, конечно, ну, я в шоке. Я когда узнал, что он моно играет всегда, и, ну, чувак делает по 6 шотов, блять, ребята, я не знаю, как с этим жить теперь. Просто у нас 3 альянса играет через моно, и они в топах всегда. Что я делаю не так? В общем, ребят, честно, мы не ожидали, что получится такой разрыв. Как-то ожидалась более close война, что называется, напряженная более. Но в любом случае, ну, побеждают Хеликсы, побеждают достаточно солидно. Конечно же, все тапы в 0. Веном с топом, Strange Dream с топом. Посмотрим, где там... ну у нас даже был шанс перевернуть, но не получилось. То, что, видите, я где-то там в серединке, это меня совсем не парит. На самом деле, если так, я так смотрел, короче, вот все, кто меньше 400 очков, это 4-шотники получаются, да? Просто разница 4 шота, когда ты выбиваешь по 1 очку,
или по нулю, это 312 баллов, да, а когда ты выбиваешь там хотя бы центр, у тебя уже 362. Ну, короче, шестишотник по факту, здесь нет ни одного шестишотника, если уж быть честным, потому что Strange Dream, даже, ну это так, минутка лирики, он ходил, по-моему, за мной добирать Ямерта как раз таки самым первым своим этапом, если я не ошибаюсь, конечно. Чисто ради интереса хочется посмотреть. Но у него там было точно что-то уже подкоцано. Сейчас ради прикола просто найду. Вот. Да, видите, он Ямерта пошел добирать. А я, кстати, я не помню. Я же на нем, наверное, 1 балл там сделал, да? 9 даже, ребята, 9 баллов. Короче, просто война настолько напряженная была и путная, что даже шотов ни у кого нет. Ну, это такое, вся херня. В общем, большое спасибо Untouchable за войну. Война была интересная, крутая, мне реально очень понравилось, было потно. Но мы победили. Вот. Ожидаем встречу еще, и не одну желательно. И было интересно. Вам спасибо за просмотр. Надеюсь, вам этот контент понравился. И надеюсь, было интересно. Поэтому подписывайтесь, оформляйте спонсорство, ставьте лайки обязательно. Ну или дизлайки, похер. И пишите комментарии. Все, не болейте, ребят. Всем удачи, всем пока.